Здравствуйте, моя семья, моя интернет-семья, все, кто только что ко мне присоединился, всем здравствуйте. А говоря о пажитнике, или как его называют, фенугрек и много других названий, но одно из узнаваемых названий – это грибная трава. Кстати, отлично всходит, прекрасно растет. У меня на даче вообще просто как сор может расти. Но для меня это, конечно, не ссор. А сейчас пришло время рассказать вам про то, как я использую желтый чай. Его еще называют египетский чай. Я изучала, читала книги о Египте и их приправах. У них столько приправ, что ни словом сказать, ни пером описать. Это нужно видеть, знать и слышать. Но неважно. И вот одна из популярных вещей – это вот как раз трава пажитник. Это самый экзотический чай. Египетский чай или еще называют хельба. Египтяне заваривают именно семена пажитника в виде тонизирующего чая и считают его своим национальным напитком. А я считаю его своим национальным напитком, потому что именно на юге Украины только ленивый может не выращивать грибную траву или пажитник. Даже просто купив в магазине семена, вы прекрасно можете закинуть. Поливать, конечно, придется, и все. Даже в песке, в моем песке и то растет. Понятно, что в Египте он растет. Обычный египтянин может выпивать его в день по несколько чашек, особенно в сильную жару. Он очень хорошо тонизирует. Еще раз повторяю, очень хорошо тонизирует. Лучше, чем кофе. И еще, у кого заболевания легких, вот сейчас ОРЗ, грипп, и везде кричат налево и направо, грипп, там эпидемия, прочее. Никакой эпидемии у вас быть не может, если вы каждый день пьете разные чаи. Ясно, что ягоды, это само собой разумеется, потому что, малина. Малина прекрасно разжижает кровь. Это же природный аспирин, природный. Но нам нужно еще, чтобы и в пот бросало, через почки выходило, чтобы из нас болезнь выходила. Натуральный нам нужен антибиотик, вот он, натуральный антибиотик. Молодцы египтяне. Поэтому они и выпивают его в день по несколько чаш. Несмотря на необычный, изобилующий оттенками вкус, вот вы, если попробуете, узнаете, нашел он признание, конечно же, и у нас. У туристов я имею в виду, которые прибывают и пробовали, они говорят, пробовали желтый чай из Египта, знаем. Итак, заваривать хельбу нужно не как обычный чай из листьев, да, обычно мы из листочков, а для того, чтобы получить максимальный вкусовой эффект и пользу, чистые семена нужно немножко, чуть-чуть подсушить. Можно даже прожарить, но я не люблю прожаривать, честно вам скажу. Я просто на солнышке подсушу и отлично. Потом измельчить в кофемолке, где-то 1-2 чайные ложки так называемой заварки. Берем 1-2 чайные ложки так называемой вот этой вот уже перемолотой заварочки и заливаем стаканом воды. И варить нужно. После закипания нужно варить, девочки. Не просто заварили, а варить где-то 5-8 минут. А затем разлить по чашкам и пить в слегка остывшем виде. Если вы не можете сразу привыкнуть к оригинальному вкусу вот этого желтого египетского чая, то в напиток можно добавить ложечку меда, имбирь. С имбирем прекрасно, вообще изумительно сочетается пажитник. С лимоном. А воду, кстати, можно заменить молоком. И вот такой напиток, если с молоком, я, конечно, рекомендую козье. Коровье молоко я не пью. У кого импотенция, это номер 1. И хочу добавить, что вот этот желтый чай, он обладает всеми перечисленными лечебными свойствами. А какими свойствами? Я сейчас перечислю их. Это снижает уровень сахара и низкоплотных липопротеинов, то есть плохого холестерина, простым языком. Стимуляция синтеза коллагеновых фибрил, то есть мельчайших нитей, из которых состоят коллагеновые волокна. Простым языком это чай молодости. Чай молодости.
мы не теряем коллаген, повышает иммунитет и степень сопротивляемости окислительному воздействию свободных радикалов. Простыми словами, от рака, не дает шанса развиваться раковым клеткам. Кстати, такими свойствами обладают очень многие специи. Поэтому мое хобби специя. Повышает иммунитет. Так? А раз повышает иммунитет, вы не будете болеть ничем. Это ведь так просто. У вас не будут никакие кандиды развиваться, потому что у вас иммунная система будет в порядке. А еще обволакивает и смягчает слизистые ткани. Ускоряет заживление ран и стимулирует клеточное обновление. И улучшает работу печени, желчного пузыря и всего ЖКТ. Вот так вот. Обязательно у кого ОРВИ, грипп и так далее. Я бы очень советовала с медом, с лимоном его пить. Женщинам, у которых, возможно, у них там проблема с лактацией, вот этот чай помогает наладить лактацию. Он еще помогает спастись от жары и спасает от раздражающего сухого кашля при ОРЗ. Вот здесь я хотела бы дать акцент. Вот если сухой кашель, вот именно это помогает. Это для своей семьи. Ну и интернет-семья, присоединившись, те, кто подписался, те, кто приходит ко мне на канал в гости, всегда добро пожаловать, будьте здоровы, будьте благословенны. Пусть Бог оберегает вас, ведь столько всего хорошего Господь Бог для нас приготовил, то, что мы просто не знаем, а получая мудрость, информацию, правильную информацию, где будут те аптеки? Где те будут миллиардеры, мультимиллиардеры фармацевтических компаний? Если 20 лет я не хожу к ним на прием в аптеку, то значит от меня они не получили огромное количество прибыли. Но дело не в этом. Дело в том, что мы получаем огромное количество здоровья лишь только от Бога. Понимаете, друзья мои? От Бога. Мы не получаем от химических препаратов. А здоровье можно получить только от Бога. Как в плане нервного, так в плане физического, так в плане и духовного. Вы знаете, я вам честно скажу, слово работает. Я имею в виду Божье слово. Многие пишут и спрашивают, откуда вот вы знаете то. Я вам скажу, слово работает. Вот слово работает. Как только я вот наладила канал, скажем так, с Богом, вот после этого у меня открылись множество разных каналов. И в плане трав, и в плане специй, и в плане косметологии, и прочее, прочее, прочее. Вы знаете, что я всегда говорю? Я говорю в своей вере и Господу, я никогда не сдамся. И я никогда не сдамся. Вот так вот. Если вам плохо, если вы вдруг заболели, нужно бежать. Да всегда надо, и не если, а всегда вот с утра нужно бежать к своей вере, заявить, я никогда не сдамся. Я никогда не сдамся. И все будет у вас замечательно. Слово работает. Но если у вас в доме нет Слова Божьего, если вы его не открываете, не провозглашаете, все это можете выбросить. Все это работать не будет. Только с ним. Подкрепляясь верой, наш мозг очищается и яснее видим. Когда вы смотрите телевидение, когда вы смотрите вот эти вот все, скажем, как я их называю, дьявольские каналы, когда вы подключаетесь к дьявольскому каналу, то вы оттуда, кроме мата, ругани, грязи, ничего не получите. Вот это заполняет вас, и оно же потом переполняет, и оно потом из вас же выходит на ваших близких и заражает ваших близких. Именно этим, больше ничем. Если же вы питаетесь от Слова Божьего, если вы получаете любовь, радость, благодать, правильное отношение к жизни,
то вас переполняет эта любовь, вы ее отдаете ближним, кроме ближних вы начинаете и с дальними делиться. Это очень, на самом деле, классно, жить именно вот так. В вашем окне всегда будет тепло. Тепло. Даже когда холодно, вам будет все равно тепло. Еще девочки, мальчики, ну и вообще все, кто ко мне присоединился, знаете, что я хочу сказать? Что выбросьте вы этот зомбоящик, прекратите заниматься политикой, и жизнь станет намного лучше. Намного. Принципиально не обращайте на них внимания. Пусть они жарятся, варятся в своей вот этой вот грязи, уже в котле, уже котел у них кипит. Я имею в виду адский. Он уже начинает закипать здесь. Посмотрите, как каждый из них заканчивает. Наркоманские, алкогольные, страшные эти припухшие лица политиков настолько, как они вас могут не раздражать. А почему я эту тему начала? Потому что мне позвонила моя приятельница и давай рассказывать, как она видела на одном из каналов. Она знает, что я не смотрю телевизор, но вот она мне докладывает. На одном из каналов, там где-то она там увидела, как вчера наглый, не знаю, по-моему, на российских каналах или на каких-то, не знаю, в общем, на каком-то из каналов, но через интернет она увидела. А я там передачи, которые принципиально телевизионные, не смотрю, а она смотрит. И новости. И вот в новостях она увидела, как один журналист, она говорит, чуть ли не по лицу ударил, прямо подошел, схватил гостя программы в студии. Представляешь, говорит, до чего дошли? Прямо, говорит, как будто приняли азверин. Я ей говорю, это не азверин, это полное опустошение. Где это видано, чтобы человек нарушал пространство другого человека? Это ненормально. А для этих людей уже это нормально. А раз это уже нормально, вот так вот подойти к гостю, если что он не так сказал, по шеям дать, то, дорогие мои, это такой звонок нехороший. Любите друг друга и не нарушайте пространство другого человека, уважайте его. Благословляйте его. Будьте сами благословенны. И пусть будут благословенны ваши близкие. Любите детей своих. Пока-пока.